Я думаю, что здесь появятся этих пять участков, которые будут тогда обсуждаться и будут приниматься в целом решения. Вот этого такого пятнышка не будет, это про эти пятнышки я отдельно расскажу. Будет узенькая полосочка вот сюда, которая выйдет на эту территорию. И район улицы Даватора вот здесь тоже будет. Ну тут по Даватору практически вопросов нету, акты есть. Был вопрос архитектора головина мы долго не подписывали сомневались не, не было законодательной базы по размещению культовых церквей в городе которые предполагались в парке возле железнодорожного вокзала вторая площадка в районе зеленко и третья в районе автовокзала. У нас автовокзал пошел на вот, -вот. вот в этой части в районе автовокзала предполагалось тоже размещение культовых сооружений. В допустимых, в допустимых обмежениях или предполагаемых решениях данные объекты предусматривают как культовые, мемориальные, и мы дали положительный ответ, что они уже учтены. Есть звернения вот такие, как сад, несколько звернений, связанные с переводом дачи в жилую застройку. Но ну, это такой один очень ну, такой массивный район у нас находится, где часть людей уже имеет, одна половина имеет дачные кооперативы, уже переведены в усадебную застройку, часть нет. Вот, допустим, вот этот участок, видите, кусочек стоит дачи, уже э, с вот, сиреневым это дачи, они имеют дачи, хотя напротив это уже усадебная застройка. Поэтому вот такие вещи мы передаем в институт, и мы будем с ними, в общем-то, э, идти навстречу людям, потому что, да, реально здесь возможно место. Вот в этом месте тоже есть не о том, что просим перевести в усадебную, в усадебную застройку. Большой вопрос, блок. У нас есть писем, которые идут за подписью народного депутата Медуницы. Медуницы. Это в целом касается рекреационных зон, зеленых зон. И по ним мы уже отдельно проводили общественное слушание в городе, громадские объединения. И по ним, в общем-то, в целом, в этом письме, они, как мы говорим, есть продолжение тех обсуждений из до генерального плана, было 43 вопроса, из них на сегодняшний день мы видим 32 будет положительно решено, один ну, противоречит законодательной базе, и 10 вопросов мы будем выносить на погодживальную комиссию. Я еще раз подчеркиваю и обращаюсь к вам, чтобы это рассматривалось как наше предварительное рассмотрение. Ни в коем случае мы не будем забирать авторское право дипромиста, и они будут, в общем по сути дела, оценивать по-своему данную работу. Но в целом мы видим такое позитивное решение. Что касается вот этих десяти, которые на погодживальную комиссию... Вот здесь будет законодательная проблема. Там части кому-то хочется назвать, и уже в прессе есть. И есть это в выступлениях, я вижу, ваш шанс последний указывает и главный архитектор области. Появляется слово «дерибан». Ну, я так думаю, что э, слово ⁇ Деребан ⁇ это авторское исполнение. Нет, это э, не, не ваша шанса слова. Я думаю, что слово ⁇ Деребан ⁇ это авторское и должен его запатентовать Геннадий Михайлович, потому что он первый рассказал о деребане земельных участков. Я думаю, слово ⁇ Деребан ⁇ надо пользоваться его разрешением, говорить, подбирать другие слова, тем более этот язык богат на такие э, слова. Почему? Потому что часть вопросов, особенно вот то, что я сейчас сказал по, по переулку песчана, по даватора, вот, и те, которые я сейчас пройду по по вопросам народно-депутата Медуницы Олега, связаны в той процедурной теме. Если есть державный акт на землю, если он зарегистрирован, если он есть в кадастре, то, в общем-то, здесь серьезное противоречие, и я боюсь, что мы поможем по подрязнуть судовых решениях. Это будет вынесено, институт не имеет права не показать эти материалы, как на опорном плане существующие, и на градостроительном совете общественность, я думаю, может активно включаться в это решение и принимать на себя какую-то э, часть ответственности за то, что у человека есть акт, державный акт на землю, и почему он не может строиться. Или приходить в какие-то прокурорские обследования, судовые решения, если это порушение на то время или сейчас законодательного базы. Поэтому первый момент, который может быть, мы будем говорить в этом письме, в этих решениях, повторяясь, решает вот такой блок вопросов. Вот, вот видите, вот появились такие небольшие пятнышки, да, вот там пятнышко, так пятнышко, тут пятнышко, тут, тут, это вот здесь, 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 таких много. Их получилось серых, они в других районах появились, ну, в районе Крынчина тоже появились, вот в этой части появились. То есть их четко надо залить цветом, раз. Это не является дерибаном или решением каких-то вопросов под будущую там, индивидуальную или садыбную застройку. Оно не появится по двум причинам, потому что на данных территориях в генеральном плане не показано никакой вида застройки. Они в границах относятся, допустим, к зеленой территории, к нашей рекреационной зоне, к общей территории зеленых насаджений имеет свой статус там, лесной, парковой, садовой, и поэтому э, вот такие мелочи будут исправлены без, без промедления, и они уже, таких вопросов порядка 10. Второй вопрос, который мы говорим, это связанный с наличием державных актов на землю, остается, опять же, есть и, в улице, и на улице Песчана, это то, что мы говорили, э, звернение людей, которые показывают державные акты, которые имеют решение. Второй вопрос у нас появится, вот, в районе дамбы, в районе эм, улица у нас, ну, вот, вот этот кусочек зеленый, по предыдущему генеральному плану там зеленый цвет. Э, вот здесь улочка, видите, появляется, они несены, хотя фактически уже здесь невозможно строить, потому что есть дампа, есть окружная дорога, есть лэп проходит, вот, но их показывают, их, от них никуда не уйдешься, не уйдешь. То же самое, что у нас еще есть по, по актам, или что у нас еще с таких актов есть. А, вот у нас есть вопрос, связанный в районе Якира. Тоже тут аренда платится, есть уже комплекс, есть предварительно подписанные проектные документы. А а, басы. Район Басов, не, нету. а где актов нет? Есть акт вот Басы, вот эта розовая часть у нас земли, помните, там Котлован, там выделена эта территория. Вот, но здесь рекомендуется, то есть есть определенные рекомендации. Вот вспомнил басы, вот здесь, видите, светлое пятнышко показывает, что мы там типа убрали озеро, нет. Здесь вот в этом моменте будут перекрашено, появится озеро, как, как таково оно есть. Следующий блок вопросов, который, в общем-то, был затрагивался – это увеличение зеленых насаждений и а еще вот вопрос вот здесь будет появился ну, совершенно случайно из этой улицы луговой вот в прессе говорится как будто мы раздали чуть ли не всю улицу или э, речку стрелку под садыбную застройку. Вот этот маленький кусочек было первое решение сессии место дневные обрунтования на размещение усадебной застройки. А мы говорили, что мы все собрали местобдивные обрунтования, которые были на 5-6 лет сделаны, и автоматически их передали институту. Кроме этого, передавали все решения, все, что было сделано за десятилетия. Поэтому следить за каждым маленьким таким вопросом и хитро смотреть в сторону архитектуры, а что вы присмотрели, это, в общем-то, с высшей меры цинизм. Потому что здесь никто не предполагал никаких участков, никакой дерева. Простой звонок любого человека в архитектуру скажет, что мы и сами, когда увидим, что институт сюда включил, тут, кажется, где-то метров по 12, 2 или 3 участка, его не будет, и мы рекомендуем его привести в рекреационную зону. Почему из, этого, из этой улицы устраивать такое великое событие? Есть другие площадки, на которых серьезно надо поднимать управление архитектурой и понимать нашу позицию. Насколько сложно сейчас вот это остался участок озера Чеха. Он есть сегодня в письме главы комиссии земельной Сагача Анатолия. Достаточно серьезные и судовые изведные, да. Вот в этой части, помните, у нас есть акты на землю по трем высотным жилым домам. Почему-то про это все забывают и остались на один на один, как будто это личный интерес Быкова разобраться или не дать эту территорию на, под застройку. Вот здесь, наверное, надо, мы этот вопрос выносим на узгодживальную комиссию, пусть тогда общественность определяет, нужны в этой территории дома или не нужны. Потому что, да, есть пакет документов, который дает право э, обращаться и требовать э, погоджения или отображения высотной застройки в, в данном массиве. Принципиально, помните, убранный в этой территории снос или вырубка практически половины территории Басовского парка, так как здесь должна была пройти громадная объездная дорога, часть окружной, которая, конечно, бы нанесла серьезный вред экологии в целом, в целом этого массива. Тоже спасли, смотрите, какую территорию зеленого города. Кроме того, на сегодняшний день параллельно звернение Медунице управление архитектуры под подыскала вот такие небольшие пятнышки, которые есть. Ну вот давайте сверху начнем. Вот допустим вот эта территория не отображена, не поставлена цифра, какая-то зеленая насаждение или здесь. То есть ну частично есть нет. Вот когда мы нашли такие моменты, мы выявили и звонилось до нашего разработчика, чтобы мы включили все эти территории в зеленые, и они получили свой тату, чтобы потом частично их перевести в рекреационные зоны, и зоны охраняемые, или, допустим, ландшафта. Таких территорий мы нашли 300 гектаров. К тому же мы остаемся в применении. Когда сегодня еще есть отголоски предыдущей змин до генерального плана, якобы мы уменьшили количество зеленых насаждений, ну, я бы людям, которые это пишут или комментируют в своих публикациях, сказал бы, не берите грех на душу. Лучше подойдите, разберитесь, никаких не, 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 решений нет. Да, в предыдущем генеральном плане практически 40% территории зеленых насаждений были не обгрунтованы, не подтверждены никакой документацией в пригородной зоне города. Ну, в пригородной зоне. И оттуда увеличилась цифра. Когда мы посчитали эту цифру, да, мы на сегодняшний день увеличиваем количество и нормативное, и почему есть позитивный выстав даже экспертизы, в те границы города, которые есть, зеленых проблем, зеленых насаждениях на одного гражданина у нас увеличены. И если мы сегодня вот ту программу, которую мы включили, увеличение зеленых насаждений добьем до того необходимого законодательного уровня, вот, допустим, те же басы, пятнышки, они остались.